Кусачий. Кусачий? Воздух. Кусачий, сырой и кусачий. Но сейчас холодно, ну, точно холодно. Я знал, как это называется. Мне нужна одежда. Одежда, вот что мне нужно. И длинный шарф. Нет, я от него отказался. Он был дурацким. А вы когда-нибудь видели это лицо? Не. Точно? Сэр, я никогда не видел это лицо. Забавно, потому что я его уже видел. Не знаю, откуда появляются эти лица. Они просто возникают. Хлоп, и вот такое лицо. Вот, посмотрите на него. Посмотрите, посмотрите, посмотрите. Оно покрыто морщинами. Но я не морщился. Кто сморщил мне лицо? Вы когда-нибудь смотрели в зеркало, думая, я уже видел это лицо? Да. Правда? Когда? Ну, каждый раз, когда смотрю в зеркало. Ах, да, точно. Верно. Верно подмечено, но мое лицо новое. Почему именно это? Почему я выбрал это лицо? Словно я хотел себе что-то сказать. Словно хотел что-то подчеркнуть. Но что может быть так важно, если я не мог признаться себе, о чем думаю? Это не риторический вопрос. Поговорите со мной. Оно мне не нравится. Что? Ваше лицо. Мне тоже. Добровей, все нормально, а дальше ужас какой-то. Посмотрите на брови. Они настолько суровые, что ними можно пиво открывать. Вообще-то у вас могучие брови, сэр. Они мерзкие. Хуже даже, чем вся остальная физиономия. Они бросаются в глаза, будто хотят отделиться от лица и основать собственное государство бровей. О, это шотландская черта. Я что, похож на шотландца? О, сэр, вы явно шотландец. Я по вашему голосу слышу. О, это хорошо. Отлично, я шотландец. Я шотландец, шотландец. Я могу на все жаловаться. Теперь я правда могу на все жаловаться. Дай мне пальто. Где сейчас? Мне холодно. Мне самому холодно. Я замерз. Мне холодно, нет смысла мерзнуть обоим. Дайте мне пальто, дайте пальто. Нет, тихо, молчите. Тихо! Я что-то упустил. Это было здесь. Оно было здесь. Что я увидел? Что же я видел? Вот что я видел. Спонтанное возгорание. О, что за чертовщина, сэр? Не знаю, но винить буду англичан.